Вот такой красавец камин к нам приехал. Мы распаковываем его, смотрим, все ли в порядке. Вот эти вставочки внутрь идут. Сейчас Леня достанет, которые шамотные. Они кладутся внутрь камина. Вот сам камин производства Белоруссии. Качество отличное. Надеемся, все будет в порядке. Металл достаточно толстый. Он с двух сторон просматривается, ну, то есть как бы насквозь. А это стекла. Стекла производства Японии или Германии. Только в двух странах производятся. И самое дорогое в этом камине. Проверяем, все ли в порядке, опять-таки. Будем его собирать. И потом уже, когда поставим трубы, посмотрим, как работает. Обязательно сниму видео.